Здравствуйте, уважаемые друзья! Меня зовут Руслан Габасов, я являюсь руководителем комитета Башкирского национального движения «За рубежом». Я бы хотел прокомментировать слова Михаила Ходорковского, где он в одном из интервью говорит о своем видении процесса выхода национальных республик из состава Российской Федерации. Давайте посмотрим это видео. Вот очень важно, что вопрос территориальной целостности может быть пересмотрен в случае демократического выбора глубоко информированных людей и уважающих права человека тех меньшинств, которые остаются на этих территориях. Если вопрос стоит иначе, а тогда вопрос стоял именно в контексте насильственных событий, что какая-то группа людей принимает решение, что та территория, которую эта группа людей контролирует, должна отделиться от состава России. И это их решение не является демократическим выбором, не является выбором глубоко и хорошо информированного общества и не учитывает интересы тех миноритарных групп, которые возражают против этого решения. А на самом деле, может быть, речь идет даже не о миноритарных группах, а о большинстве населения, которое возражает против этого решения. То в этой ситуации, естественно, не может быть разговора о том, что они решили таким образом отделиться, а мы, что поделаешь, не воевать же. Да нет, дорогие друзья. Вот те люди, которые имеют право высказаться по этому вопросу, которые живут на этой территории, чьи права должны быть защищены, эти люди платили налоги, в том числе и за свою защиту. Уж куда эти налоги потом пошли, это не их дело. Они платили их всю свою жизнь за свою защиту. И вы не можете отказаться от этой защиты. Вы являетесь правопреемниками тех, кто брал за это деньги. Вы брали за это деньги, защищайте. И да, в этой ситуации никакой альтернативы вводу войск не существует. И такая ситуация имела место и в Великобритании, и в целом ряде европейских стран. Итак, в этом видео Михаил Ходорковский предлагает в тех национальных республиках, которые хотят выйти из состава Российской Федерации, проводить референдум и спрашивать мнение у всего населения данной республики. Но как мы знаем, есть республики, где коренное население составляет меньшинство, а подавляющее большинство составляют русские. То есть, если русское население проголосует против, то данное коренное население данной национальной республики лишается своего права на самоопределение, лишается права на независимость и создание собственного независимого государства. Правильно я понимаю, что нам только что Михаил Ходорковский обрисовал дорожную карту выхода Республики Крым из состава Российской Федерации. Прошу украинские власти учесть вот этот момент. Естественно, не может быть разговора о том, что они решили таким образом отделиться, а мы, что поделаешь, не воевать же. Да нет, дорогие друзья. Я напомню, что Республика Крым, вообще Крымский полуостров, был оккупирован российскими царскими войсками при Екатерине II и был заселен русским населением в большинстве своем. При советской власти все крымско-татарское население было выселено из своих домов, а в эти дома были заселены семьи НКВДшников, а также госслужащих, которые верой и правдой служили тоталитарному советскому режиму. В основном это было русское население. В 1991 году, когда Украина вышла из состава СССР, Крымский полуостров, Республика Крым, осталась в составе Украины. Но в 2014 году Россия в очередной раз оккупировала Республику Крым, и уже практически 10 лет, уже скоро, в следующем году будет 10 лет, как она находится в составе России. За эти 10 лет, по мнению председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифата Чубарова, почти 1 миллион человек заселилось в Республику Крым. В основном это русское население. И то есть получается, что Михаил Ходорковский нам всем предлагает провести референдум после того, как Россия проиграет войну в Украине, а она ее, несомненно, проиграет, и спросить мнение у населения Республики Крым, хотят ли они
выйти из состава Российской Федерации и вновь вернуться в Украину. Вот те люди, которые имеют право высказаться по этому вопросу, которые живут на этой территории, чьи права должны быть защищены. По результатам переписи 2021 года в Республике Крым на сегодняшний момент проживает 72% русского населения. И мы прекрасно понимаем, какие будут результаты данного референдума. 72% русского населения, потомки НКВДшников и чекистов, не захотят выходить из состава Российской Федерации. Теперь перейдем к другой республике Бурятия. Бурятские земли много веков назад были захвачены русскими колонизаторами. Многие земли были захвачены, колонизированы. Сам бурятский народ претерпел многие страдания. Бурятские восстания были жестоким образом подавлены. Бурятская интеллигенция была репрессирована. Духовенство было репрессировано. Бурятское национальное самосознание подавлялось. Проводилась искусственная ассимиляция. Уничтожался и уничтожается до сих пор бурятский язык. По переписи 2021 года в Республике Бурятия коренное население бурятов составляет всего чуть больше 30%, а 64% составляют русские. Это потомки колонизаторов. То есть, если буряты захотят провести референдум и отсоединиться, то мы примерно понимаем, какой будет результат. Потому что мы знаем, что русское население, как правило, больно имперским синдромом и не хочет, чтобы национальные республики получали независимость. Но, судя по словам Михаила Ходорковского, мы должны опираться на результаты данного референдума. И таким образом буряты будут лишены своего права на самоопределение и на создание своего независимого государства. Естественно, не может быть разговора о том, что они решили таким образом отделиться, а мы, что поделаешь, не воевать же. Да нет, дорогие друзья. Виноваты ли в этом буряты? Конечно же нет. Перейдем к Республике Татарстан. В 1552 году татарские земли, Казанское ханство, было захвачено, хотя Казанское ханство тогда на тот момент ничем не уступало московскому государству по своему развитию, по своей культуре. Но однако оно было захвачено, многие татары были уничтожены, татарские земли были оккупированы, татарское население было выселено в основном. На этих землях заселилось русское население. И вот спустя полвека татары получают шанс обрести свою независимость, свою государственность, воссоздать свою государственность. И теперь, значит, мы должны провести референдум, по мнению Михаила Ходорковского, Естественно, в Республике Татарстан и спросить мнение, хотят ли русские, которых там составляет больше 40%, практически 50%, чтобы Республика Татарстан обрела свою независимость. И если вдруг по результату референдума 50,01% проголосуют против независимости Татарстана, то татары теряют свой шанс обрести свою независимость и на многие десятилетия, а возможно и века, вновь останутся в составе Российской империи. Так вот, заканчивая, я хочу сказать, что мы, государствообразующие народы, в своих национальных республиках, какой бы процент мы там ни составляли, мы не будем спрашивать мнение у Москвы и у псевдолибералов, как нам действовать и что нам делать. Мы в любом случае будем отсоединяться, объявлять о своей независимости. И вы нам не указ. Мы не будем в своих национальных республиках поступать так, как поступаете вы с нами. Мы не будем подавлять русское население, лишать его национального самосознания, искусственно его ассимилировать, уничтожать его русский язык. Нет, мы этого не будем делать. Потому что мы не такие. Но если вы попытаетесь силой нас вернуть в состав Российской империи, принудить нас силой, введя войска, то вы получите жестокий отпор. Мы никогда больше не вернемся к вам. Мы не хотим с вами жить. И весь мир
А если вы пытаетесь силой это сделать, еще раз я говорю, то весь мир увидит имперский оскал русских либералов, которые покажут всему миру, кто они на самом деле такие. А Михаил Ходорковский уже открыто говорит о том, что он собирается вводить войска. И да, в этой ситуации никакой альтернативы вводу войск не существует. Ну что ж, посмотрим. Всего хорошего. До свидания. Башкиры, слушай меня! Русские купцы, дворяне, чиновники, как волки грабили нас! Как говоришь? Что говоришь? Пришла пора прибить этих волков, и мы будем свободны!